Друзі, всем привет! Ну что ж, вчера завершился матч у испанской Лолизии. у себе дома, команда принимает каталонский Жерон Мичело 2-0. Жерона перемагає. Дубль Владислава Ваната став триумфальным для Жероны. Обидва два мяча Владислав забивал с пенальти. давайте по порядку. Нулогонсалес, Гонсалес, главный тренер Испанюлы. 4-2-3-1. Стартов 15 господарев. Дмитрий Внутрь вот шварот. Пара центральных захисников Кабарелла Калера. Эльхиляли Рамера по флангах. Порни пив захисники Лосана Сар, Сар, Сарате. Да. Экспоси Татуквальный Далан Миля по флангах. И Фернандес Сунапати. Це старт. 12-ка. Спаньола. Жерона Мичел главный тренер команды. Тут 4-2-3-1 стартовал. 12 Жерона. Гсаник воротах, пара центральных Сексники Фрейс Блинт, Марина Ринкон по флангах. Мартинес Мартин, опорный Мартин, пивзихистник, это Малимар Токвальный пивзихистник, Виктор Цыганков, Брайан хилл по флангах и Владислав Ванат, выходит Раду, на у Со стартового 12, как каталонской Жероны. Так, это Лонской, да. Да, друзья. Да, друзья, давайте про сам футбол говорит Ну что ж, Испаниола-Жерона, каталонское дерби. Исправдим, а, матч был очень важным для обоих команд. До речи, в первом колі эти команды ничего расписали. 26-го вересня це было. Ну и тут матч на поле Испаниола. И Жерона тут здобула перемогу. А, давайте про сам футбол говорить. Ведь тем больше матч был очень принциповый для обоих команд. Потому что это дерби является таким каталонским, Жерона и Испаниола, да, и Дерби каталонское. Вось. У Испаниола было Дерби с Барселоны, и тут сегодня Дерби с Жерона. Жерона завладел инициативой, ему не дуже сильно Жерона сподобалась. Испаниола, в принципе, на вид, таких-то и моментов в прошлом тайме не было. Жерона, на мою думку, полностью контролировала пробег подий. Uh, я би не сказав, би, що прям там у Жерона були, якісь прям голіві нагоди, хоча ось був на певний момент, Владислав Ваната. Да, так, друзі, знаєте, ось в першому таймі Жерона і м'ячем більше володіли, і, в принципі, і, і ударів там, якщо не пам'ятаю, також було більше в Жерони. Ну і моментів було таких більш таких небезпечних у Жерони. Ось, ну В цілому, знаєте, дуже багато борби. В принципі, дербі так каталонське. Матч принциповый, ну и так, в принципе, знаете, в там проходили какие-то атаки, в но из таких-то моментов явных был удар головы Виктора Цыганкова, например, был потрясающий момент, когда там Лемар на 38-й хвилине выкатив мяч на Владислава, ваната на Владислав не смог реализовать потрясающий был момент Владислава Ваната тем 45 хвилина, кто из левого фланга, подача и, будь ласка, падение у штрафного майданчика. И судья назначает право на 11-метровый. Пенальти абсолютно был, Да, ну, притримали там футболисты, да, жероны а, Жероне. Ну, кто подходит до 11-метровой посочки? Владислав Анат! Да. Владислав Ванат. Бомбардир, да? Пенальтист, пенальтист. Владислав Банат из Киевский Динамо. Неоднократно бил 11-метровый. Автор промышленного мяча ворота Сосуну. В предднем матче исправил Владислав Банат. В потрясающей форме Владислав разбегается, пробивает и не реализовывает пенальти Владислав. Дмитрович и Гудер, парировали «Але, друзья, маленькие одни але». Когда Дмитрович отбил этот пенальти, он вышел из линии варит. Поэтому судья дает перебивание пенальти. Перебивание. В Жероне. Друга спроба Владислава. Разбегается Владислав, Пробывает и забивает. От з другої спроби Владислав таки реалізовує пенальті. Реализовывая пенальти Украины, цена 45, и уже плюс 3 не из пенальти забивает. Таким чином, рахунок у матча был открыт. В Гагаринах, на Владислав выполнил в пенальти. так, дуже так здорово левую пробил в правый кут. Дмитриевич майже дотягнулся до этого мяча, но Владислав пробил прям пиццамистский кут, да. 1-0 на цьому перша 45-ти хвилинку завершиться. Мартінес Рок Карерас Санчес ведуть у Іспаньолу, Жерон від Еспріль, Рок Францес. Ну над... Давайте Іспаньолу Espanjol. Динаміки. Та Дербі, до речі, Іспаньол, Команда була ще на п'ятому місці. в Ла Лиге. Тут Испаньола, то на секундочку, это пятая зараз команда. команда, которая идет в зоне Лиги Европы. Возможно, на ведь и Лиги Чемпионов, потому что еще, еще Испания утримает вот, пятую путевку, то пятая позиция она может и, то, но будет Лига Чемпионовской. То есть Испаньол зараз идет на Европу, и для Испаньола этот цей матч это был очень важный. А, вот. Испаньола, в другом этапе а уже больше команды Испаньола. Было дело чем Жерона. Так, знаєте, вже все-таки грала Парахонку, но Жерона, яка виходить з кризового состояння. Жерона поки що потрясає ще цей новий календарний 26 й рік. 26 й рік вже дві були перемоги до того підряд мальорку. Ми таку міцну, до речі, обиграла на виїзді Асасуну. Дуже непросто суперника обіграли вдома. І У їх матчик забивав Владислав Банат. Абсолютно во усіх поєдинках. забав украинец. Ну и в другом даже да, Жерона больше так другим номером. На контратаках Жерона играл. Ну и, до речи, ничего таки не занимал. Владислав Ваната. Вот, Владислав правив абсолютно весь поединок. Супер Цыганкова все-таки сняли. На 80, до да, других лунимачек, сейчас помню. Да, Рока Виктор Цыганкова. Что вот, мы, Жерона, да, играла больше про В принципе, Жирона Это Да. Жерона. Так, другим номером. Ну, Но Жироне потребен результат. И, Жирона, Жерона начала результат набирать. И команда уже от зоны вылета, естественно, что уже вот, удалось уйти, да? Из зоны вылета. Ну, и Жирона, вот, Жерона, вправда, таки набирает это команда Митчелла. Ну и в кинси-то кинси, -кинси на 90 еще хвилин еще 1-11 метров и же она заработала. 22-речный колумбиец Асприлия заработал пенальти. Справдит там футболист Испаньола, конечно, задел но Асприлия, это, конечно, 11 метров. другие пенальти так уж очевидно. Ну и кто его бьет? Снова Владислав Ванат, да. Снова Владислав Ванат бьет 11-метровый. Владислав разбирается, и спокойно, забывая. Дуже спокойно. Вот другой пенальти Владислав реализовал. без спокойно. Ворота расстребает в левый кут, Владислав бьет по центру. Дуже, до хладнокровно холоднокровно. Владислав разобрался в ситуации. И дурачик Владислав пенальти бил. Дмитриевич э -э, намагался спровоцировать Владислава. Ой, Дмитриевич прям подошел к Владиславу Банату. О чем-то они там говорили. Но Владислав все-таки Среди 2 забил. Не посаднулся Владислав. Реализовал 11-метровый. И, в принципе. Ну и Владислав Банат, и можно привитать, И Владислав уже наколотил. Четыре мяча наколотил уже Владислав э, за эти три матча. Это исправно потрясающе. А, да, э, больше этих мячей было с пенальти, но вы еще пенальти-то э, реализуете? Секундочку. Пенальти. Вот, ревнущий реализовывать. Браво, Владислав, уже четыре мяча наколотил. И, в принципе, дали хитапы уже Роне домашняя игра. И, в принципе, все в руках у э, команды Митчелла. У Испаньола выезд к Валенсии. Испаньол по статистике перебил а, Жерону. Ну, по 8 написано, но... Э, статистика показывает, что в пиццу куда-то в Испаньола было штеров, но не суть-то дело. Таких-то моментов в Испаньола не было. Давно ну, ведь по XG Испанила там дуже мало чего. У Жирона 1.96, да, там 11-метровые берут. 0 где-то за 70. Только 1, 11 метров, да. 1 пенальти это 0.70. То -то. У Жирона текет с рахунок Ксёвым, да. Такие вылыкивецо, только чуков нагулив Но у Жирона своим старанием на эти пенальти заработал. И, и я уже все равно поделал, Жирона это Результат есть результат. Результат на табло 0-2. Жерона промогая в дерби Каталонии. Но ну, и поднимается на две эту позиции. На секундочку тогда. Еще давно команда Загали была там на 20-й позиции. Сейчас команда одним махом уже на, 9 на, на, на позиции. И в то у Жероны 4 и 1 поразка на секундочку. В остальных 5 поединках. Вот так одним махом. Так вот так дна на... на серия с трех прямых подряд, уже команду отдаляет от зоны улета. на комфортные 7 очков. Но справедливости ради, там Валенсия еще будет игра в запас, там Леванта еще. Ну, по крайней мере, какой-то уже запас, хотя бы Жеронов с пачка. Это зачем чёночины можно на тише ты, команда Жерон. Вот. Далее Хитафы, Також дуже важливий матч для Жерона, Ну і Жерно, в принципі, може подумати про Європу. Тому що тут до 7-го місця, до ліго конференцкої зони, в принципі, п'ять очків, Ну, спроду странно, там еще будет буде в запасі. Ну, а так Жерона може і, навіть про Європу. А нещодавно команда взагалі була в Занівеліта. Испанел в будь-якому випадку залишиться на пятом месте. Еспаньол нижче не опуститься і вище не підніметься. Тобто в будь-якому випадку після 20 туров, Испанел будет на пятом месте. Поки що це Ліга Європи сказала. Подивимося, що буде далі. Спаньолу і Жероні вам, друзі, обожаю все самого-самого найкращого. На... Будьте Всім пока. Будь